Приветствуем подписчиков и гостей нашего канала. Сегодня занялась утилизацией джинсовых обрезков и планирую сделать мешочек для упаковки или мешочек для подарков. В основе лежат квадраты 5 на 5. Собрала все мелкие обрезки джинсы разных цветов, что замечательно. Наклеивать я их буду на флизели, то есть на нетканое полотно с клеевым покрытием. Чтобы было легче наклеивать, я разлиновала на квадраты 5 сантиметров. Ну и дальше выкладываю по цвету, чтобы подобные цвета похожие не были рядом. Джинса чем хороша, что можно варьировать и брать и изнаночную сторону джинсы. Когда цветовое решение меня устроило, я все приколола булавочками аккуратно в те рамочки, которые обозначила карандашом. Все хорошо заколола. Какие-то, может быть, квадраты еще поменяла. Все хорошо. Теперь утюгом через салфеточку проутюжить, булавочки убрать, снова проутюжить, чтобы следы от булавочек тоже ушли. И все очень аккуратно получилось. Теперь очень легко из квадратов делать стеганое полотно. Сворачиваем аккуратно и делаем строчку. Сворачиваем, делаем строчку. И здесь у нас точно квадраты совместятся при таком приеме на флизелине. Здесь повторяем. Так, идем на машинку. Помощь нам наши прищепочки, как всегда. Строчка примерно на лапку. Больше нет смысла, потому что все будет разрезаться. Ну и я ставила закрепочки. Все-таки джинса очень плотный материал. Вот так вот примерно получается. Теперь следующий сгиб также аккуратно сворачиваем. Прищепочками фиксируем его, чтобы не сдвинулся. И хорошо по сгибу прошиваем аккуратно. Так ряд за рядом. Получились такие гармошки своеобразные. Вот видите, совмещение квадратов на лице очень такое точное. Сейчас либо разрезать изнутри узенькими ножницами, либо, если нет таких ножниц под рукой, то можно взять хорошие ножницы и уже сверху срезать 1-2 мм сгиба. Достаточно будет для того, чтобы потом шов разутюжить. Так мы поступаем с каждым шовчиком, раскрываем его. Вот уже можно будет швы разутюживать. Швы готовы. Ну, чтобы не включать утюг лишний раз, я вот пользуюсь таким способом. Потому что потом все эти швы будут все равно фиксироваться дополнительными отделочными строчками. Так хорошо проглаживаем обратной стороной ножниц. Швы хорошо раскрываются. Теперь мы фиксируем раскрытые швы отделочными строчками. Нитку можно, конечно, брать. Я взяла синюю, можно брать и какую-нибудь охристую, желтую в стиле джинсовой одежды. Но это уже дальше от задумки в целом вашего мешочка. Вот проверяю, чтобы швы были раскрыты на изнанке. Ну и чтобы нитку не рвать, разворачиваюсь и таким же образом обратно. И полотно сразу становится плоским таким, приятным, как отутюженное. Ну и швы — это дополнительный дизайн к самому изделию в целом, тоже хорошо смотрятся. Снова поворачиваю, проверяю, раскрыты швы или нет. И двигаемся. И так по всем двум деталям. Теперь начинаем работу с поперечными швами. Точно так же по стыку ткани сворачиваем, строчкой фиксируем, сворачиваем, строчкой фиксируем и так далее. Ну, уже, наверное, нет смысла повторять. Все точно так же. Опять получилась наша гармошка. Точно так же поступаем с нашими сгибами швов. Аккуратно их срезаем. Срезаем и разутюживаем. Либо ножничками или каким-то предметом, либо утюгом. Кто как любит. Вот наши швы раскрыты. Все. Теперь снова вертикальные отделочные строчки. Они же и фиксирующие строчки. Вот. И детали получились такие плоские, расправленные. Ну и строчка придала особый такой джинсовый дизайн. Займемся остальными деталями. 3 детали 21 на 16 сантиметров. Темненькую я взяла на донышко изделия,
светлый взяла на верхнюю часть. Джинсовые детали я тоже подрезала, потому что, сами знаете, при стёжке всё равно где-то миллиметра 2 ткани вылазит, куда не хотелось бы. Отмеряю от края по 1 сантиметру. И методом наложения мы будем пришивать джинсовые детали. Я вообще часто использую этот прием, потому что джинса достаточно толстый материал. И чтобы не напрягать машинку, вот так вот мы зафиксируем. Слой будет тоньше всего изделия. Просто фиксируем строчкой. Точно так же по сантиметру мы отмеряем и на верхней детали. И пришиваем. Тоже методом наложения. Эти швы мы потом с вами закроем. Вот мы собрали такую длинную полосу. Но я решила её задекорировать тесьмой. Можно атласной лентой, можно косой беечкой, можно просто какой-то подкладной деталью из ткани. Тут уже что есть под рукой у вас. У меня вот такие небольшие отрезки тесьмы. И здесь, мне кажется, они очень удачно легли по цвету. Всё, лицевая сторона у нас, в принципе, готова, собрана. Складываем пополам. Обязательно совмещаем наши вставочки из тесьмы, чтобы они были друг напротив друга. И при стачивании бокового шва, чтобы они не подвели нас. Зафиксируем это прищепочками. С одной и с другой стороны. И сейчас мы будем формировать дно изделия. Находим линию сгиба, всё разглаживаем аккуратно. И прищепочкой тоже линию изгиба донышком фиксируем. Вот теперь можно рисовать уже угловые детали, которые мы вырежем. 5 сантиметров мы откладываем в эту сторону, потому что сантиметр у нас уйдет на шов. А в эту сторону мы откладываем 4 сантиметра, потому что у нас здесь нет шва, а здесь у нас сгиб. В итоге мы высечем 4 на 4 в готовом виде. Квадрат. Ну, кто шьет сумки, это достаточно такой известный прием. Это формирование донышка квадратного, ну или прямоугольного. Вырезаем. Донышко мы сформировали. Вот так оно выглядит в развернутом виде. Сейчас мы точно так же вырежем и подклад. Подклад собрала из кусочков шелковой какой-то ткани. Теперь начинаем стачивать боковые швы. Шьем, делаем пропуск для выворачивания. Вот не забыть его, да, оставить пропуск для выворачивания изделия. Теперь с верхней. Здесь нам нужно предусмотреть клапан, куда будет вставляться шнурок. Обязательно еще раз проверяем, что тесьма у нас, полоски тесьмы смотрят друг на друга. Все аккуратно расправили. И отмеряем от края 4 сантиметра. И ширина канала, где у нас будет проходить шнур, 2 сантиметра. 4,2 сантиметра. И сейчас, закрепив все это булавками, очень внимательно нужно посмотреть, как стачать, как проложить строчку по боковым швам, чтобы у нас каналы остались свободны. Здесь прошиваем кусочек 4 сантиметра и весь боковой шов. И точно так же сверху кусочек 4 сантиметра и весь боковой шов. Тогда у нас канал останется вот свободным для шнурка. После машинки. Вот я еще раз показываю, что канал этот остался свободным у нас. 2 сантиметра достаточно, чтобы потом вдеть туда или ленточку атласную, или тесьму, или шнурочек. Формируем наши уголки на донышке. Обязательно расправить нужно боковой шов, разутюжку, чтобы он не таким толстым швом был в этом месте, чтобы машинке было легче. И фиксируем строчкой. Также поступаем со вторым углом и с углами на подкладе. Наши швы готовы по бокам, донышко сформировано. Сейчас собираем все изделие. Для того, чтобы все собрать вместе, верхнюю часть лицевую мы выворачиваем лицом кверху. Вот, лицом кверху. И сверху на него одеваем мешочек подклада. Одеваем так, чтобы лицо подклада смотрело на лицо нашей верхней детали. То есть лицом к лицу. Как всегда, этот принцип. Стыкуем швы. Швы опять же в разутюжку расправляем.
Боковые швы стыкуем. Все прищепочками нашими помощниками фиксируем. По периметру можно поставить еще несколько прищепок для удобства. Все хорошо вот так вот. И стачиваем. Стачиваем на сантиметр, ну, на лапку можно. Аккуратно расправляем швы, проверяем еще нижнюю деталь. Швы в разутюжку и по кругу. Аккуратно, потому что диаметр не очень большой, но шить можно приноровиться. У кого-то убирается нижняя деталь боковая машинки, получается удобно шить такие узкие вещи, но вот у меня нет. Так, теперь через боковое отверстие в подкладе мы выворачиваем все наше изделие. Посмотрим, что у нас получилось. Получилось симпатично очень. И боковое это отверстие зашиваем. Можно вручную, если любители, кто вручную зашивает, я обычно на машинке. На машинке вот чистый шов аккуратный. Вкладываем подклад внутрь, расправляем все аккуратно. И край перекатываем, то есть лицевую часть перекатываем наизнанку на 3-4 миллиметра. Для того, чтобы у нас аккуратный был такой край, чтобы подклад не вылазил на лицевую часть. Потому что в мешочке это будет тоже видимая часть. Все замечательно прокололи и кладем отделочную фиксирующую, я даже бы сказала, строчку. Строчка зафиксировали. Нитки в тон, конечно, я напоминаю. Подклад свой тон, вверх свой тон. Вот наша щель для шнурка. Для того, чтобы ее зафиксировать, нам нужно проложить 2 строчки. Одну строчку мы размечаем и прокладываем от края на 2,5 сантиметра. Удобно делать это маркером, который исчезает от теплого. Очень удобно. Размечаем внимательно, проверяем. Да, щель для шнурка на месте. Все в порядке у нас. По наметкам, по маркеру делаем строчку. Все, замечательно получилось. Сейчас нам нужно сделать вторую строчку. С другой стороны ограничить движение шнура. Здесь мы откладываем 4,5 сантиметра. Опять же маркером исчезающим. Можно не очень часто, если глазомер хороший. И опять кладем отделочную строчку. Ну, по сути дела, наш мешочек готов. Так, теперь шнурок. Я использовала шнур. Мне кажется, он из эко-кожи. И обычную булавочку. И я думаю, что этот принцип известен всем женщинам. Ставить с помощью булавки резинку или шнур или тесьму в канал. Обрезаем. Сантиметров 15 я оставила свободными. Фиксирую обязательно узелочек, чтобы шнур не вытянулся у нас. Вот замечательно. Для того, чтобы шнур удобно затягивался, второй конец шнура мы будем сейчас вставлять с противоположной стороны. То есть в другое отверстие. Пройдя также шнуром по кругу. Вот. Здесь у нас шнур, противоположное отверстие. Вставляем, проходим шнуром по кругу и выходим в это же отверстие. Вот у нас шнурок с противоположной стороны. Делаем фиксирующий узелок. И наш мешочек готов для подарка, для упаковки. И я люблю шить такие мешочки, потому что это легко, быстро и получаются такие нарядные для упаковки подарков. Замечательно. Мне нравится. Надеюсь, понравится и вам. И параллельно я собрала еще один мешочек уже из бязевых кусочков. И такой веселенький получился. Спасибо за просмотр и до встречи на